И вот в очередной раз SD588 говорит о том, что не обязательно устройство должно быть, каждое отдельное устройство в отдельной коробке. Как раз здесь, за счет вот этой технологической идеи, что плата между стримером и даком должна быть связана в SD588 на коротком расстоянии, а здесь оно менее 6 сантиметров, говорит о том, что это вынужденная мера, которая дает качество звука гораздо выше, если бы это устройство было разнесено. Потому что разнесенные устройства должны были бы соединяться, допустим, по BNC, что тоже очень хорошо, но гораздо ниже, чем I2S. И, собственно говоря, возможно, технология эта не была бы реализована должным образом. Здесь реализация технологии, некого следующего шага от Майкла Боррисона, который мы можем посмотреть воочию. Хорошего вам звука!